После издания Александром I в 1803 году указа о вольных хлебопашцах, разрешающего помещикам отпускать крестьян на волю за денежный выкуп, российское предпринимательство пополнило свои ряды деловыми людьми крестьянского происхождения. К таким крестьянам и относилась семья героя нашего выпуска. В 1811 году братья Арсений и Яков Смирновы отправились на оброк в Москву, где торговали алкоголем, работая на купца Корчашкина. Позже к ним присоединился третий брат Иван, который, несмотря на молодой возраст, хорошо проявил себя и помог братьям не только выполнять свои обязанности, но и заработать на этом. Благодаря его усилиям в 1857 году глава семейства Смирновых Арсений Алексеевич и его сыновья Яков и Петр получили вольную и весной 1858 года навсегда ушли из родной деревни в Москву, намереваясь вступить в купечество и открыть сложившееся издавна как семейное дело торговлю вином. Постепенно Арсений Алексеевич дорос до купца первой гильдии и стал почетным гражданином Москвы. Приблизительно к 60 году Арсений Смирнов решил отделиться от бизнеса брата и открыл собственный винсковый погреб. В это же время сын Арсения Алексеевича, Петр, берет руководство семейным делом в свои руки. Петр Арсеньевич Смирнов родился 9 января 1831 года в деревне Каюрово Мышкинского уезда Ярославской губернии. К моменту открытия лавки ему было уже около 30 лет. Уже в 15-летнем возрасте он работал приказчиком у своего дяди Ивана Смирнова и начал получать разносторонний опыт и знания о сфере, в которой ему предстояло работать всю жизнь. В 1860 году было зарегистрировано новое торговое заведение Арсения и Петра Смирновых. Петр Арсеньевич служит у отца приказчиком, а уже через несколько месяцев покупает еще один винсковый погреб и становится московским купцом третьей гильдии и хозяином уже 2 винных заведений. Изначально на заводе работало не больше 10 человек, а объем производства составлял всего десяток бочек. Это не мешало Смирнову требовать от сотрудников эффективной работы, и он достиг значимых результатов. Уже через год на заводе работало 25 человек, а от заказчиков не было отбоя. Постепенно производство усложнялось и расширялось. Наемным помещением завода Смирнов приобрел свой дом, о котором так давно мечтал. В Москве, у чугунного моста, что углом выходит с Пятницкой на Овчинниковскую набережную, который впоследствии появился на этикетках и стал фирменным знаком. По нему любой неграмотный мужик мог узнать Смирновскую среди прочих бутылок. Скупив соседние постройки по набережной и Овчинниковским переулкам, Петр Смирнов создал свой плацдарм для крупного завода и складов при нем. К началу 70-х на заводе уже работало 70 человек, и годовое производство увеличилось вдвое. Быстрый темп развития производства обусловлен, как сейчас бы сказали, маркетинговыми умениями Смирнова. У Петра Арсеньевича были подставные клиенты. Он создал из завсегдатаев питейных группу покупателей, которые должны были время от времени спрашивать, продается ли Смирновка, тем самым мотивируя хозяев питейных следить за наличием продукции Смирнова в ассортименте. Таких приемов у Смирнова было много. Он понимал, что большая часть его потребителей – люд полуграмотный или вовсе неграмотный, который вряд ли станет читать что-либо на этикетке, кто производитель и что они покупают. К этой группе потребителей он использовал особый подход, став размещать на бутылках изображение своей штаб-квартиры у чугунного моста в Москве, чтобы любой мог понять, кто изготовитель данной продукции. Также Смирнов был известен как грамотный и тактичный управленец, в том числе и по отношению к своим сотрудникам. Он руководствовался правилом «счастливый рабочий, эффективный рабочий». На его производстве не было высоких штрафов, которыми не брезговали другие купцы. Он строил для работников хорошее жилье, возводил больницы и неплохо им платил. За все время руководства Смирнова на его предприятиях не произошло ни одной забастовки. Это феноменальный показатель для той эпохи. В 1871 году Смирнов вступает в первую гильдию. Он богат,
состоит в элите московского купечества, имеет прекрасный дом, перспективный завод, огромные склады и связи со многими городами страны. Но винная торговля разрастается. Конкуренты, следуя примеру Смирнова, стараются сделать напитки более чистыми, чтобы завоевать рынок качеством, и наступают ему на пятки. Смирнову нужно было подтвердить свое первенство теперь уже признанием специалистов и знатоков. Поэтому в 1873 году он решается послать свои напитки на международную промышленную выставку в Вену, на которой приговор был единогласный. Качество отменное, напитки достойны европейского внимания, то есть почетного диплома и медали участника выставки. Это было первое официальное признание профессионалов. С того венского дебюта началось триумфальное шествие Смирновской по мировым столицам. В 1876 году о Смирновской узнали в новом свете на Всемирной промышленной выставке в Филадельфии. Крепкие напитки Петра Смирнова после длительных дегустаций международного жюри были признаны в числе лучших и отмечены медалью высшей награды за высокое качество изделий. По итогам выставки Министерство финансов России в 1877 году удостоило фирму Петра Смирнова высокого отличия, наградив ее государственным гербом, которое давало право отныне помещать на этикетках российский герб как знак достижений национальной промышленности. Это был знак гарантированного качества. Он открывал новые возможности для расширения дела. Тот герб дорогого стоил. Он разом поставил фирму Смирнова на первое место среди всех своих соперников. Теперь он становился признанным лидером водочной промышленности и виноторговли. Через год новая победа на международной выставке в Париже. 2 золотые медали за водку и за вина. Во Франции, стране виноделия. Теперь 3 медали и 1 государственный герб украшали этикетки Смирновской. Парижский успех окончательно закрепил лидерство Петра Смирнова среди производителей алкоголя. Выражалось это и в масштабе дела. 280 человек рабочих и продукции произведено на 3 с лишним миллиона рублей. Таких показателей в Москве до революции так никто и не достиг. В 1882 году, впервые за годы своего существования, фирма Петра Смирнова приняла участие во Всероссийской промышленно-художественной выставке. Экспозиция завода Смирнова была невелика, но ассортимент представленных ликеров, настоек, водок поражал воображение. Но эксперты, заседавшие целую неделю, обращали внимание прежде всего на вкус и данные лабораторных исследований, по которым весьма наглядно было видно, кто из винзаводчиков думает о здоровье потребителей, а кто лишь о собственных доходах. По всем показателям лучшим оказался Петр Смирнов. По итогам выставки Министерство финансов присудило заводу Смирнова 2-й государственный герб. Это была самая солидная и желанная награда. Выше нее в отечественной промышленности было только звание поставщика императорского двора. Весной 1885 года Петр Смирнов вторично подает прошение Министерству двора, которое было кратким и искренним, а водки и вина уже были известны Московской дворцовой конторе. И в 1886 году, после долгих хождений бумаг по чиновникам, последовало награждение Петра Арсеньевича Смирнова орденом Станислава III степени, который давал право на потомственное почетное гражданство, а вслед за ним долгожданное решение. Царь самолично пожелал, чтобы Смирнов стал поставщиком, что в бумагах и отметил статс-секретарь Петров. Московскому купцу Петру Смирнову всемилостивейше пожаловано звание поставщика высочайшего двора. Это был момент наивысшего признания. К этой заветной цели Петр Смирнов шел многие годы, побеждал конкурентов, получал аплодисменты и медали. Но не было главного приза, о котором он мечтал чуть ли не с юности. Вскоре последовал и 3-й государственный герб, как подтверждение высокого звания поставщика царя. В обширной деятельности
Смирнова в те годы можно судить уже потому, что заводы его выплачивают казне около 5 миллионов рублей в год в качестве акциза. А за все предыдущее время существования несли в казну свыше 30 миллионов. И, несмотря на столь громадное производство, дающее обеспеченный заработок многим сотням служащих при заводах и управлении, Петр Смирнов в течение почти 30 лет ни разу не подвергался ни малейшим правительственным взысканиям и даже замечаниям. В 1888 году Петр Арсеньевич Смирнов по именному императорскому указу за собственноручным его величества подписанием был пожалованным генеральским званием коммерческого советника. К этому времени Петр Смирнов обошел своих главных и самых мощных конкурентов – заводы Бекмана и Штритера в Петербурге и Москве. Наряду с планомерным наращиванием производства расширялся ассортимент производимой продукции. Резко увеличилась продажа дешевого виноградного вина в деревянных бочонках, которая пользовалась большим спросом у крестьян, которые водку в бутылках отказывались брать, боясь разбить дороги. В 1889 году в Париже открылась Всемирная выставка, на которую Петр Смирнов повез не только уже известные всему миру ликеры и водки, но и новый напиток, ставший впоследствии самым знаменитым в семействе смирновских водок – Нежинскую рябину. Нежинская рябина – один из лучших и популярных напитков, созданных на заводе у чугунного моста. Она-то и покорила Париж, стала сенсацией выставки и всеобщей любимицей. О ней, как о русском чуде, писали французские газеты, а эксперты поражались небывалому и изысканному аромату и вкусу. К тому же жюри было очаровано необычной формой бутылки, вытянутый, как лебединая шея, конус, а в основании гофрированная юбочка. Нежинская была настолько хороша, что тотчас же попала на обложки модных журналов. А форму этой бутылки придумал сам Петр Арсеньевич. Он любил рисовать, и почти все знаменитые графины и штофы сначала рождались у него в кабинете. Дело в Париже закончилось привычно. Нежинской рябине присудили большую золотую медаль. Успех рябиновой и в Москве, и по всей России был полный. Она мгновенно стала настолько популярной, что завод не успевал ее выпускать. Это обстоятельство заставило конкурентов начать делать различные рябиновые настойки. Только не получалась у соперников такая рябиновая, как Нежинская. Рябина ведь обычно горчит, а у Смирнова она сладкая. Бросились они собирать рябину под городом Нежиным, но ошиблись. Не там надо было собирать, да и не ту рябину. А Петр Арсеньевич все это предвидел и с названием сознательно запутал конкурентов. Обстояло дело так. Изначально Нежинская называлась Невежинской, поскольку родом была она с села Невежино, что во Владимирской губернии, недалеко от города Суздаль. Рябина здесь действительно особенная, такой в мире нет. Она сладкая, разных оттенков, от красных и лиловых до желтых. Многое о травах и ягодах Петр Смирнов знал с детства, поскольку ярославские винокуры и знахари издавна применяли их для водок и лечебного зелья. Он сам и его водочные мастера никогда не работали вслепую, а привлекали специалистов, в том числе ученых из Московского университета. Люди Смирнова по всей Европейской России искали сырье для изготовления особых сортов настоек, наливок и водок. Петр Арсеньевич знал, где на севере лучше собирать можжевеловые шишки, где в Подмосковье растет самая душистая мята, а где мелиса, где анис, а где кориандр, на каких болотах в Новгородской губернии есть лучшая клюква. У него были наилучшие связи с владельцами спиртовых заводов, с купцами, торговавшими хлебом. Поэтому не случайно любознательность исследователя привела его однажды в село Невежино. Было это осенью 1888 года, вскоре после возвращения Петра Смирнова из Испании, где в Барселоне его виноградные вина и водки получили очередную золотую медаль, а сам
Петр Арсеньевич стал кавалером ордена Святой Изабеллы, пожалованным ему лично испанским королем за выдающийся вклад в промышленность. В тот год на славу уродилась рябина. Местные крестьяне охотно зарабатывали, собирая для московского купца с полтонны рябиновых гроздев. Их заморозили, а потом пустили в дело. Водка получилась отменная. Ящик, который Петр Арсеньевич отправил испанскому королю. Смирнов сообразил, если он сумел сделать настойку, сумеют и другие. Тем более, по названию нетрудно отыскать село Невежино. Поэтому он велел заменить название и переделать уже готовые этикетки, объяснив, чтобы другие не позарились. Так, вместо Невеженской появилось название Нежинское, более благозвучное и романтичное. А главное, оно на долгие годы сбило со следа пытливых конкурентов. В 90-е годы ассортимент Смирновского завода состоял из 400 с лишним названий, в которые не входят еще сотни иностранных, которыми Смирнов всегда торговал, словно давал покупателю возможность сравнить, чье лучше, наше или заграничное. Не каждый винзаводчик мог позволить себе такое многообразие ассортимента. Для этого надо было иметь и средства немалые, и специалистов подходящих, ну и мощное производство. Все это было в его руках. Последнюю золотую медаль в своей жизни Петр Смирнов получил на выставке 1897 года в Стокгольме за высокое качество очищенного столового вина, водок, ягодных наливок и ликеров. Завод Смирнова выставил чуть ли не весь свой прейскурант, оформленный в виде просторного винного погреба, который посетил король шведский Оскар II с наследным принцем Густавом и принцем Карлом. Трое представителей династии остались вполне довольны смирновскими напитками, которые дегустировали сами, не доверив такого важного дела свите. Итог августейшего визита предсказать нетрудно. Король Швеции и Норвегии решил, что он не хуже императора российского, и тоже возвел Смирнова в звание поставщика своего двора. Балансовый отчет за 1897 год, в последний раз подписанный Петром Смирновым, составил баснословную по тем временам сумму 19 миллионов 713 тысяч 955 рублей. Прибыль за год составила 757 тысяч 549 рублей. За акцизы уплачено 13 миллионов рублей. Предчувствуя семейный раскол и дележ имущества после своей смерти, стараясь хоть как-то оградить от краха свое дело, в которое была вложена вся жизнь, Петр Смирнов в 1893 году подает в канцелярию московского генерал-губернатора ходатайство об утверждении устава товарищества водочного завода, которое было удовлетворено. Это был отказ от единоличного управления делом. Петр Смирнов пытался постепенно ввести в дело своих сыновей. К тому же устав ни одному из них не давал никаких особых прав и возможностей пользоваться паями. А в своем завещании, составленном в 1897 году, он дальновидно оговорил условия, чтобы паи хранились в кассе товарищества до достижения сыновьями 35-летнего возраста. Грамотно составленное завещание на несколько лет надежно оградило капитал Смирнова от разбазаривания, что во многом определило устойчивую работу завода, когда в 1898 году директора-распорядителя Петра Арсеньевича Смирнова не стало. После смерти Петра Арсеньевича и его жены Марии Николаевны владельцами крупнейшими в России водочного завода стали старшие сыновья Петр, Николай и Владимир. Хозяйство было налаженное. По-прежнему главным водочным мастером оставался Ломакин, так что какое-то время завод мог успешно работать по инерции, без твердой руки основателя. Но к 1901 году прибыль товарищества катастрофически упала. Налицо был коммерческий провал. И 20 ноября 1902 года чрезвычайное собрание пайщиков постановило немедленно приступить к ликвидации.
Все недвижимое и движимое имущество водочного завода стоимостью в 3 миллиона 240 тысяч рублей было продано старшим братьям Петру, Николаю и Владимиру, которые 1 января 1903 года учредили новый торговый дом П.А. Смирнов в Москве. Складочный капитал нового торгового дома составлял 600 тысяч рублей. Никто из товарищей не мог передать при жизни своих прав в торговом доме другому лицу без письменного согласия всех остальных учредителей. Судьба завода мало волновала братьев, но самый старший, Петр, понимал, что рано или поздно заводом придется заниматься, да и честолюбие у него было отцовское. И по старшинству ответ за все неудачи держать ему. Несколько последних лет он был рядом с отцом и поэтому знал дело. Постепенно Петр Петрович скупил у Владимира и Николая Петровича их доли из отцовского наследства и фактически завладел всем недвижимым имуществом фирмы. Вскоре Николай Петрович попал под опеку за расточительство и из фирмы вышел. Владимир заключил с Петром договор о передаче ему всех прав и привилегий за 500 тысяч рублей, и с 21 декабря 1904 года Владимир Петрович уже не имел к торговому дому Смирновых никакого отношения. С 1 января 1905 года Петр Петрович Смирнов остается единственным владельцем торгового дома. Вскоре в Москве началась революция, но рабочие завода продолжали работать и участие в забастовках и на баррикадах не принимали. Прибыль упала, число рабочих уменьшилось, но все же продукция фирмы вызывала одобрение экспертов. Хотя таких напитков, как Нежинская рябина или столовое вино номер 40, завод Смирнова не выпускал уже несколько лет. Однако на международной выставке в Милане в 1906 году торговый дом Смирновых представляет свою экспозицию и за смирновские водки получает золотую медаль. На следующий год в Бордо, во Франции, проходила международная морская выставка, на которую Смирнов по праву выставил свою продукцию. На всех военных и торговых кораблях под русским флагом можно было обнаружить запасы столового вина номер 21 или попросту самой дешевой и самой любимой водки на флоте. Смирновские изделия получили гран-при. Это была последняя в истории завода награда, и выставка в Бордо последняя, в которой завод принимал участие. Рост конкуренции стал одной из причин приближающегося заката Смирновской водочной империи. К тому же Россия вступила в эпоху потрясений, что не могло не отражаться на работе завода. И скажем прямо, Петр Петрович не мог в полной мере заменить масштабную фигуру Петра Арсеньевича. Ни коммерческого таланта, ни авторитета, ни смелости, ни твердости отцовского характера у него не было. В апреле 1910 года он скончался, и у руля Смирновского семейного дела встала его вдова Евгения Ильинична Смирнова. Для ликероводочной промышленности 1914 год стал катастрофой. С начала войны у Чугунного моста перестали выпускать крепкие напитки и стали производить уксус из запаса прокисшего вина и различные морсы. Какое-то время сохранялось производство виноградного вина и коньяка. Николай II запретил казенную продажу водки и дал право местным властям решать вопрос о введении в городах и губерниях сухого закона. Долголетнюю и вполне безуспешную борьбу с пьянством решили, как казалось, завершить одним ударом. Можно с уверенностью сказать, что фирма Смирновых реально свое существование прекратила не при большевиках, а гораздо раньше, с первым указом Николая II о запрете крепких напитков. После февральской революции 1917 года на заводе образовался фабрично-заводской комитет. Новая власть боялась неуправляемой пьяной толпы, поэтому отношение к водке не изменило. Водочному заводу оставалось прозябать и дожидаться лучших времен. Временное правительство потребовало от акцизных управлений строжайшего учета всего спиртного в стране. К осени 1917 года почти полностью прекратилась торговля даже вином. После большевистского переворота номинальная хозяйка завода Евгения Ильинична сочеталась браком с итальянским консулом и покинула Россию.
В 1918 году завод и дом у чугунного моста стали народным достоянием. Торговый дом Смирновых еще существовал какое-то время, но в его составе больше не было Смирновых. Арсений Петрович, сын Петра Петровича и Евгении Ильиничны, стал скромным советским служащим. Сергей Петрович был издателем газеты «Утро» и умер в начале века от чехотки. Владимир Петрович Смирнов отправился сначала на юг в Белую армию, а потом покинул Россию, оказался в Польше, затем засел в Ницце и умер в эмиграции. Следы Николая теряются. Положительно умер он в начале 20-х годов. В Москве оставался младший из сыновей Петра Арсеньевича, Алексей Петрович Смирнов. Человек яркий, талантливый, самобытный, окончил Сорбонну, знал 5 языков, написал рассказы для детей, сочинял музыку, но купеческой жилки в нем не было. В 1934 году он скоропостижно скончался. Тем временем, в октябре 1918 года завод у чугунного моста из частных рук переходит в собственность государства. В 1921 году частично был отменен сухой закон. Разрешалась продажа населению вин не крепче 14 градусов, затем разрешается продажа вин крепости до 20 градусов, выходит постановление о размерах винных бутылок, а следом разрешение о производстве настоек и наливок. И, наконец, Госпирт объявил о начале выпуска водочных изделий. И хотя все старое дореволюционное усердно изгонялось, это правило не распространялось на рецепты и секреты изготовления водок. Поэтому в объявлении Госпирта говорилось о том, что привлечены к участию лучшие мастера старых фирм. Старой фирмой был прежде всего завод у чугунного моста, а лучшим мастером Владимир Александрович Ломакин, виртуоз и знаток своего дела. Любимец и верный сотрудник Петра Арсеньевича Смирнова. Благодаря этому человеку главные достоинства русской водки, отмеченные медалями на мировых выставках, удалось сохранить и в годы социализма, когда многие навыки, традиции, мастерство были утрачены и навсегда забыты. Должность Ломакину дали ту же, какая у него была при Петре Арсеньевиче Смирнове – водочный мастер. Одновременно он заведовал водочным складом. За 2 года ему удалось наладить производство наливок, ликеров, водок по старым смирновским рецептам. Его огромный опыт, тайны ремесла, профессиональная ответственность за качество – все это не погибло, а стало опорой в деятельности бывшего казенного склада, превратившегося годами в мощнейший всемирно известный завод «Кристалл», который по праву стал наследником завода Смирновых, сохраняя преемственность в традициях русского виноделия. В 1923 году создается акционерное общество производства и торговли винами и водочными изделиями «Непторг Привоз ХН РСФСР». Опорной базой Винторга стал завод-склады у чугунного моста. Завод у чугунного моста прекратил существование в 1930 году, а производство водок перенесли на Смирновский склад, который со временем превратился в завод шампанских вин, а ныне известен под именем Корнет. В 1933 году в Америке был отменен сухой закон, возобновляли работу старые фирмы, открывались новые, нужна была известная торговая марка, которая гарантировала бы спрос. И тут в Америке вспомнили о водке Петра Смирнова. Ее хорошо помнили еще со всемирных выставок в Филадельфии и Чикаго. В 1930-х сын Петра Смирнова, Владимир, встретил Рудольфа Кунета, который эмигрировал из СССР в Америку в 1920 году. До революции семья Кунета была поставщиком зерна для завода Смирнова в Москве. В 1933 году Владимир передал лицензию Кунету на право производства водки в Северной Америке. Однако бизнес в Америке не был столь успешен, как надеялся Кунет. В 1938 году Кунет не смог позволить себе платить за необходимые коммерческие лицензии и связался с Джоном Мартином, президентом Хью Блайем, который согласился купить права на водку Смирнов. Бренд Смирнов был возрожден в 1922 году Борисом Алексеевичем Смирновым, праправнуком Петра Смирнова. После множества судебных процессов компания Diageo
получила полный контроль над продажами своих алкогольных напитков в России и стала единоличным владельцем водочной марки «Смирнов». На этом российская история бренда «Смирнов» заканчивается.